Я эксперт по избавлению от шерсти в квартире, потому что вот так это все выглядело на протяжении 9 лет. Одежда, мебель, все в шерсти, пока мне это не надоело. А кошку стричь — это не выход. И все казалось гораздо проще. Слишком сильная линька и тусклая шерсть — это симптом нехватки омега-3. Потому что кошки не получают ее с кормом, и иммунитет у них ослаблен. Как итог, они теряют клоки шерсти. И чтобы этого не происходило, я даю Нури масло лосося на протяжении 2 месяцев. И у меня наконец-то чистая мебель и не линяющая кошка. Ветеринар одобрил это масло, в нем натуральный состав, поэтому артикул я оставляю вам. Берите, пока его не разобрали.